Добрый день, меня зовут Евгений. Сегодня я вам расскажу, как установить будильник на телефоне HTC Sensation XE. Нажимаем на время на экране телефона, выбираем закладочку «Будильник», нажимаем кнопку «Добавить», устанавливаем нужное нам время, вводим описание, выбираем звук сигнала, устанавливаем дни, в которых он будет повторяться, и нажимаем кнопочку «Готово». Все, наш будильник установлен, о чем свидетельствует значок в правом верхнем экране телефона. На этом все. С вами был Евгений. Всем рекомендую HTC.